Сухумский ботанический сад берет историю с 30-х годов XIX века. Будучи еще небольшим садом лекарственных растений, с годами он приобрел широкую известность и популярность. На сегодняшний день главной достопримечательностью ботанического сада является Кавказская липа, которой более 350 лет. Она росла здесь еще со дня основания этого места. Кавказская липа, расположенная в центре Сухумского ботанического сада, имеет давнюю историю. Именно вокруг нее был создан сад-огород лекаря Сухумского военного гарнизона Владислава Багриновского. Спустя 2 года начальник Черноморской линии укреплений, друг великого русского поэта Александра Пушкина Николай Раевский, перевел сад на попечение казны в военное ведомство под названием Сухумский военный ботанический сад. С тех самых пор на протяжении 180 лет ботанический сад создавался усилиями многих энтузиастов, естествоиспытателей, ученых-ботаников и растениеводов. Наш ботанический сад – это старейшее научное учреждение не только Абхазии, но и Европы. Я хочу сказать, что ботанический сад имеет огромное воспитательное значение. Это является музеем естественной истории под открытым небом. Наш ботанический сад знают во всем мире. Он один из красивейших садов, был на подсоветском пространстве. Входил всегда в десятку лучших из 400 ботанических садов СССР. Площадь ботанического сада составляет около 60 гектаров, 5 из которых относятся к демонстрационной части. На сегодняшний день здесь произрастают около 5000 видов растений, за которыми ухаживают 10 садоводов. Ежегодно коллекция парка пополняется новыми экземплярами. Мы имеем научное сотрудничество с многими ботаническими садами Европы, России, Средней Азии. Когда там бывают юбилейные конференции, они нас приглашают. Как правило, мы с собой везем самые ценные для них растения, которые они желают. И когда мы возвращаемся, с собой берем то, что нет у нас. За время существования ботанический сад пережил в своем развитии немало взлетов и падений. В период русско-турецкой войны он не раз подвергался опустошению турками. Также большой ущерб саду был нанесен во время Отечественной войны народа Абхазии. Из-за попадания более 120 бомб и снарядов этой территории был причинен непоправимый ущерб. Во время войны был нанесен колоссальный ущерб. 800 таксонов уничтожены. Значит, теплица, которая у нас здесь была, она полностью была разрушена. Эти потери мы собираемся восстановить, но для этого надо восстановить теплицу. Эти нашими силами мы не сможем. Но надеемся на поддержку Академии наук и правительства Абхазии. Есть надежда, что мы это сможем построить. На базе Сухумского ботанического сада функционирует Институт ботаники Академии наук Абхазии, в котором работают около 100 ученых и специалистов. Наш ботанический институт имеет 5 отделов. До войны было их около 10. Это отдел флоры и растительности, отдел интродукции, отдел цветоводства, отдел дендрологии. И в прошлом году мы создали отдел защиты растений. Он крайне важен. Еще надо создать отдел анатомии, отдел биохимии, отдел физиологии. Ну, мы надеемся, что правительство и Академия наук помогут, и эти отделы будут созданы. Наши ученые, как правило, систематически выезжают в зарубежные юбилейные конференции, печатают там их труды, выступают с докладами. У нас сейчас 4 аспиранта. Излюбленное место посетителей – это территория вокруг многовековой Кавказской липы. Специалисты Института ботаники называют ее патриархом всех растений сада. Ежегодно под липой творческая интеллигенция Абхазии отмечает день рождения великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина. А совсем недавно на территории ботанического сада появился вольер с павлинами, который привлекает внимание взрослых и детей. Сухумский ботанический сад давно стал символом и визитной карточкой столицы Абхазии. Его работа поддерживается в том числе благодаря продаже билетов. Ежегодно их приобретают более 50 тысяч туристов. Граждане Абхазии посещают ботанический сад бесплатно. Войдя в ворота одного из старейших ботанических учреждений Кавказа и Европы, посетителям предстоит познакомиться с большой и уникальной коллекцией растений, география происхождения которых обширна. Все это формирует своеобразный музей живой природы под открытым небом, который не один век оставляет неизгладимые впечатления в сердцах посетителей. Саид Джарсаля, Инала Гухава, Абхазское телевидение.